Сейчас разобрал шаровую. Машина приехала со скрипом, и вот он идет с подрывом. И поэтому этот шаровый палец будет скрипеть. Его надо менять. Вот сейчас поменяю, сниму пыльник и посмотрим, что там такое. Вот даже слышно, как он работает. Новый шаровый пальчик я сейчас помазал маслом, потому что на классике он работает металл по металлу. И сейчас помазал маслом, и сейчас сверху литого мазну чуть-чуть, и все, и будет он работать. Вот он, разобрал я шаровый пальчик. Это я шприц, пока шприц вот я в масло в него залил. Значит, когда он стоял на машине, машина просто скрипела, скрипел палец. Вот даже по пальцу видно, что он сейчас, он ходит вот как уступами идет, как подклинивает. И он у него скрипел. Я поэтому взял шприцом, проколол пыльник, и скрип исчез. Вот, вот, вот. Он как закусывает, как срывает. Так что если на машине скрипит что-то, это не обязательно сайлентблоки, это могут быть и шаровые пальцы. Поэтому тут надо очень быть внимательным. Если палец заскрипел, он вот-вот уже навернется. Поэтому, вот я его помазал, вот видно, что он жиденькая такая, как смазочка. И вот скрип ушел. Поставили родной пальчик. Этот вот он, у него как бы круглая вот эта часть, а я поставил чисто с этим зевом, с плоским, металл по металлу работает. Ну, старый классический палец поставил. Ну все, так что будьте внимательны. Скрип на машине, там это не обязательно сайлентблок. А вот теперь сблизи сам пальчик. Вот он сблизи, как выглядит. Вот она какая поверхность. Вот он сам палец. Видно, вон они рытвины, то бишь уже полированного слоя, как и не бывало. Вот он. Люфта еще нету, но он скрипел, то есть мы вовремя его демонтировали, этот палец. Вот так вот. Вот он какой. Вон они изъяны какие. Ямы. Вот это вот он начал уже подрывать, это вот он на вот этих ямах подкусывал в тефлоне. Так что, когда вот так заскрипит, надо вовремя менять пальчик, потому что заскрипел это очень плохо. Все.